23 лютого у Лисичанську знесли пам'ятник Леніну. Подія сталася біля Палацу культури імені Сосюри. За повідомленням міліції невідомі за допомогою позашляховика демонтували пам'ятник. Прибиттям на місце пришествия слід оперативної групи. дійсно, даний факт був зафіксований. Гражданин, який являється жителем міста Святонецька раніше, проживавших в этом районе и родом с поселка Стекольного, ну, по непонятным мотивам, скажем так, с использованием веревки, вот, произвел ну, данное опрокидывание. Вот. Значит, все это было зафиксировано милицией. Вот. Изъяты и лестница, изъяты и веревка. По данному факту... Сведения внесены в единый реестр досудебного расследования по признакам статьи хулиганства. Больше фактов нападений на памятники, в том числе на памятники вождя пролетариата, зафиксировано не было. Ця подія сколихнула регіон. Інформація про інцидент поширилася дуже швидко. У Сєвєродонецьку, Рубіжному та Лисичанську. Люди вийшли на вулиці, аби охороняти інші пам'ятники. Подія почала обростати чутками про нібито заїжджих та провокаторів. Люди зібралися заради збереження спокою та правопорядку. Ми тут зібралися просто простой народ цього города. Ми захистити свій міст, своїх дітей. Ми хочемо жити в мірі. Задача номіраді. Це нашем любимом городе. Это в нашому он должен быть Він має бути красивим, він має бути чистим, він не має бути запятнанным. Наступного дня у Лисичанську про подію нагадував лише пустий постамент та сліди на землі. На ранок фігуру вже вивезли. Місцеві мешканці кажуть, що ввечері все сталося дуже швидко. Знаєте, я тільки... Прийшла посмотреть, пам'ятник кого знесли. это тільки что сьогодні убирали. Каже, так швидко каже, не успіли його оглянутися. Каже, но упало упали. поехала. А сейчас Леніна увезли. Закликала до спокою та звернулося з проханням не реагувати на чутки щодо заїжджих провокаторів і міські керманичі. Давайте прикратимо паніку. Ніхто к нам не приїхав. Це збросили наші жителі відносяться до кримінальним структурам. Наступного дня на стадіоні Шахтар зібралися ті, хто напередодні самоорганізувався для чатування біля пам'ятників міста, члени громадських організацій та ініціативні громадяни. Були тут і представники сусідніх міст Сєвєродонецька та Рубіжного. На цю зустріч був запрошений і народний депутат України Сергій Дунаєв. Зберігати спокій та порядок, не піддаватися на провокації, був головний заклик нардепа до присутніх на зустрічі. Уважаємо. лисичане, уважаемые дорогие земляки, в первую очередь хочу вас всех поблагодарить за то, что пришли лидеры общественного мнения, представители общественных организаций, чернобыльцев, афганцев, просто жители громады города Лисичанска, для того, чтобы мы с вами обсудили текущую ситуацию, происходящую как в стране, так и в нашем городе. Первое, что я хочу вам сказать дорогие мои земляки, все вместе мы с вами должны выполнять основной закон Украины, Конституцию Украины. У нас должен быть порядок. Мы должны соблюсти конституционное право на территории наших городов, нашей области и нашей страны. Я вас призываю как народный депутат, которому вы делегировали полномочия, которого вы выбирали. Я ответственно заявляю, что у нас, на нашей территории, на Востоке, в целом в Украине, не должен быть радикализм. Мы должны вести себя порядочно, в первую очередь, между собой. Начинать нужно всегда с себя. И порядок в городе Лисичанске, Приволье, Новодружеске, на востоке Украины нужно сохранять прежде всего с себя. Я никуда не уехал. Кто меня знает, кто меня вчера звал, я приезжал к нам на Майдан, на нашу площадь. Я вас всех призываю, только к одному, к порядку. Я прошу вас убрать те негативные настроения, которые распространяются в интернете, в слухах, в сплетнях. По-другому никак не скажешь. Никто к нам сюда не едет никто на нас не нападает. Если и есть виновники определенных событий, то этому дадут, прежде всего, юридическую оценку правоохранительные органы. Самое тяжелое время, когда в наших сердцах сеют смуту. Я вас прошу только об одном, что мы скоординируем работу. У нас будет работать штаб в органах местного самоуправления. Я призываю все практически общественные организации, которые есть в городе, политические силы, чтобы мы сели непосредственно в координационном штабе, в исполкоме, для того, чтобы мы определили фронт работы, непосредственно связанный с правопорядком в городе Лисичанске, Правоволе, Приволе и Новодружеске. И давайте только будем идти в правовом поле, и чтобы на нашей территории не было таких бесчинств. Никакой паники. Договорились? Железна дисципліна і железний порядок. Народний депутат неодноразово повторював заклики до збереження порядку та заспокоював людей, які були схвильовані чутками та останніми подіями. У нас должен быть порядок. Я вас прошу тільки об одно: не йдіть ви на ці провокації, не піднімайте лозунги. Це все легше всього. Здержайте кров намного тяжелее. Не робіть этого. У нас громада одна. Политиков много, поверьте. Каждый преследует свои цели. А город и страна у нас одна. Не делайте глупых ошибок. Договорились? Я вас прошу. Надо будет. Я сам стану перед вами на колени и попрошу об этом. Стать на колени? Не надо. Поэтому еще раз вас призываю, чтобы мы координационно действовали. Мы отработаем с каждым, с молодежными движениями, с лидером общественного мнения, с общественными организациями, с политическими силами города, области, страны. Чтобы мы четко для себя понимали, что на нашей территории не должна литься кровь. Все службы должны работать, МЧС, пожарники должны работать. Милиция должна выполнять свои действия по охране общественного порядка. Поэтому я вас прошу. Мы, это все в наших силах. Это мы должны вместе с вами делать и координировать это. Но только через координацию наших действий, а не просто так. Заводы должны работать, и мы над этим должны каждый день пахать. Вы мне для этого и делегировали туда, чтобы я отстоял и НПЗ, чтобы Роснефть начала ремонтные работы. Чтобы пролетарии пришли инвестиции чтобы шахты наши работали, чтобы восстановить другие промышленные площадки, где есть возможность построить другие предприятия. Это все сложно. Неужели мы этого не хотим? Скажите мне, пожалуйста. Поэтому нам кровь не нужна. Не, не кипятитесь, я вас прошу. Виступили перед людьми представники влади громадських организаций. Я хочу, чтобы мы с вами все мобилизовались и действительно не паниковали, и чтобы мы совместно с нашими органами внутренних дел собрал этот координационный совет все-таки обеспечил безопасность нашим семьям, когда надо будет и выступить на защиту наших семей нашего города. Поэтому действительно не надо никаких отдельных каких-то батальонов, не надо отдельных каких-то организаций объединять. Все должно быть конструктивно и в плане, и в плане законном. Сюда к нам никто не приедет. Кто сюда приедет, это надо быть абсолютно сумасшедшим человеком. Ходят слухи, там автобус приехал, два автобуса. Каких два автобуса для нашего города? Что они приедут, что они здесь сделают? Ребята, сохраняйте выдержку и спокойствие. Никого здесь сюда никто не приедет. Да мы должны быть выдержанными. Сейчас надо местным органам самоуправления собраться, определиться, определиться на областном уровне, сохранить остатки тех здравомышленных сил, которые не предали, не уехали, не покинули страну. Ведь всегда до первого убитого война кажется мальчишеской игрой. Кровь это страшно. Это вот сейчас погибло 88 человек, да. Они отдали жизни за свои идеалы. Но это все потом забудется, это трагедия для семей. Семьи потеряли кормильцев. Это все успокоится, пена сойдет в этом. Нам надо жить в этом мире, в этой стране, в своей стране, в своем городе. Идеалы, наши идеалы у нас никто не отнимет. Это все в наших силах. Сохраняйте мужество и спокойствие. Идет полный беспредел в стране. Поэтому мы все равно, общественные организации, объединяемся и держим это в курсе дела, и население поддерживаем все. То есть, я вчера был на РТИ, был митинг оппозиции, да, якобы оппозиция. Ребята, каждый имеет право на свое слово, на свои взгляды. Нельзя это воспринимать штыки. Понимаете, они не призывают ломать, то, что, потому что этого никто не позволит. Наша организация вообще не всяких партий. Мы никогда не поддерживали никакие политические движения, эти партии. То есть мы всегда были в оппозиции к власти. Но на сегодняшний день мы, живущие здесь, в городе Лисичанске, мы не хотим, чтобы наш город разрушали какие-то, извините, идиоты. Да? Памятник не может дать сдачи, его можно свалить. Правильно? И чувствовать себя героем. Ну для кого? Для кого? Для того, чтобы его убрать, этого Ленина. Я не против. Он много крови пролил для нас, это идол для наших дедов, ветеранов. Но, мы, но это надо решать, сообща, что с ними сделать. То ли демонтировать их, вынести в парк другой, создать именно для этих идолов территорию, понимаете. Но ломать, крушить, но это вандальство. Потому что нам здесь даже жить. Строить будет не за что абсолютно. Руины нам не нужны. Поэтому будет вот создан Коалиционный совет общественных организаций, местного населения. И мы давайте вместе регулировать места со сообща. Со Сейчас органами милиции порядок в городе. Мы не хотим взрываться. Мы хотим жить в мире. Вот, пожалуйста, я вас прошу, поддержите нас. Давайте все вместе поддерживать порядок в городе. И вы увидите, что пройдет время, это шум уляжется и оно все пойдет по, по нормальному руслу. Люди живут на западе и на востоке. У нас разные, может быть, менталитеты, но вера у нас одна. Это раз. Во-вторых, когда проливается кровь, когда идет массовое убийство, брата убийства, это очень плохо. Можно замешать конфликт, можно себе надумать врага, искать этого врага. И в конечном итоге это придет к бунту и не неразбрихе. То, что мы имеем сейчас, мы не должны дать это разрушить. Мы должны это сохранить. И я обращаюсь к молодым людям, которые на фоне романтизма юношеского могут взять в руки какое-либо оружие. Ни к чему это хорошему не приводит. Мы с вами знаем историю. И история — это самый лучший учитель. Ни к чему хорошему не привело. Много пролилось крови, много было ожесточения. И все это было очень плохо для простых людей. Мы должны с вами, братья и сестры, объединиться, не быть разобщены, не быть с вами по отдельности группами ходить и защищать город Лисичанск. Должны собраться вместе быть. Должны быть люди, которые четко регулировали, как нужно защитить город, как нужно соблюдать порядок. Нужно слушать тех старших людей, которые имеют жизненный опыт, быть мирными, молиться за свою страну. И мы верим и знаем то, что и наше Отечество, наше Малое Отечество, наш город Лисичанск, Новодружеск, приволья Восточная Украина. Мы не должны, знаем то и верим, что эти регионы, они возродятся, они будут славными. И мы будем гордиться тем, что свое время... Мы не дали посеять здесь, на Восточной Украине, беспорядка. Не дали посеять здесь паники. Не дали здесь пустить корни провокациям. И будем смотреть в глаза матерям, отцам, что наши сыны живы, что они находятся рядом, и что наши матеря могут видеть внуков и правнуков. Каждый из вас должен понимать, что на территории Украины кровь не должна проливаться. За каждым из вас стоит судьба. За каждым из вас стоят матери и дети. И в первую очередь мы должны сохранить, чтобы в каждой семье был покой, чтобы все были в нормальном состоянии, чтобы было нормальное жизнеобеспечение нашего города. Как мы будем вместе с вами смотреть матерям им в глаза, если кто-то хотя бы потеряет члена своей семьи, вдумайтесь только в это. Нужно задумываться над этим. Потому что, еще раз говорю, к нам никто не едет, никто на нас не нападает. Координационный штаб будет работать в органах местного самоуправления вместе с силовым блоком. Мы будем отрабатывать нормально систему и координировать работу с каждым членом громады. Тут было присутни и оппозиционно налаштованные громадяны. Почему голос Лисичанска не звучит сейчас в парламенте? Я отвечу, я здесь. Сергей Дунаев здесь. Вы слышите Почему? меня? Почему? Почему ну, Дайте ответить. Ну что вы, вы задали вопрос, давайте я вам буду отвечать, а не 10-20 раз вы будете Давай. корректировать. Давай. Послушайте, первое. Во-первых, Сергей Дунаев был приглашен в том числе с жителями громады города Лисянска Приволина, Дружеска и 107 округа, для того, чтобы встретиться и откорректировать все действия, чтобы не допустить беспорядков на территории нашего Города і нашого округа, все я умотвітя присутні на зустрічі. Досить войовничо поставилися до подальших реплік хлопця і намагалися його вигнати. Та народний депутат не дозволив цього зробити. Сам підійшов до хлопця та надав йому можливість висловити свою думку біля мікрофону. Мене зовут Гладко Руслан, житель міста Лисичанська, безпартійний, не має ніяких інтересів. о том, что у нас горится безопасность в городе. Вы думаете, к нам приедут сейчас сюда бандеры и будут нас тут бить? Это идиотизм. Никто сюда не приедет. Да, наши враги все окружили нас. Да, наши враги – это наша власть, которая разрушила город. В Володе нет непостоянного водоснабжения не было летом. У нас, ну какая неправда? Да что ты Как это Ладно. Завод Донсода работает. завод какой -то какой из один. Уважаемые друзья, Руслан, извините. Я вас прошу. Мы должны слышать каждую точку зрения. Я вам еще раз говорю, успокойтесь, успокойтесь, я вас прошу, успокойтесь. Пусть человек скажет свою точку зрения и пойдет домой к семье. Хорошо? Здесь есть правоохранители, здесь руководители СБУ, милиции здесь есть. Он должен высказывать точку своего зрения. Мы не должны замыкать, понимаете? Может поэтому все и происходит, что мы друг друга не слышим. А я вас прошу, чтобы мы друг друга слышали. Тогда у нас будет нормальный порядок. Пусть говорит. Я не стесняюсь, я здесь. И я точно так же буду отставить и его интересы, с его мнением. Может, когда-то оно поменяется. Через 10, через 20 лет. Может, оно будет все по-другому. Но я прошу, прошу, чтобы мы друг друга слышали. Хорошо? Не затыкайте ты друг другу. Мы работать хотим. Будем работать. Я все буду делать для того, чтобы мы работали. Руслан, говори. Я вас прошу, успокойтесь. Хорошо? Семью кормить хотим о чем говорю. В городе не работает ни одно предприятие. В городе все крупные предприятия закрыты. Шахты, которые есть, они держатся совсем на издохе. Ту заработную плату, которую вы получаете, она недостойна шахтерского труда. Я только об этом говорю. Он рядом со мной. Он рядом со мной будет. Не надо. Я вас прошу. Руслан, ты знаешь, у каждого в сердце лисичанина действительно болит то, что не работают предприятия. Но мы должны вместе строить шахты и отстаивать их для того, чтобы они не закрывались. Мы должны строить планы, чтобы эти шахты имели планы, и их не закрывали на консервацию. Мы сделали очень большое дело, когда шахта Мельникова, кто здесь из шахтеров есть, добывала 200 тонн. Сейчас она может, Руслан, добывать 3000 тонн. И этот, и этот проект нужно было сюда привести, отстоять в высоких кабинетах, независимо каких политических сил, чтобы эта шахта заработала. Мы не дали закрыть шахты, их хотели закрыть на протяжении практически всех 23 лет нашей независимости и при воле, и на И знаем, как их разбирали, и что впоследствии было. Было. Но мы делаем все для того, чтобы их не закрывали, а не работали, потому что за каждым практически стоит семья и трудовой коллектив. Завод пролетарий, Руслан. Делает все для того, и восстановил печь на первом производстве. Печь стоит, чтобы ее построить, более 200 миллионов. Заводом никто не занимался. И сейчас завод сам своими силами закупает оборудование промышленной переработки. Раньше стекло просто выпускали. А сейчас его будет завод сам же и перерабатывать. И наша с тобой цель, наша громада должна вот так вот выходить к высшим органам власти и говорить, дайте нам газ дешевый, не по 600 долларов, который загонял нашу промышленность, и химию в том числе, и содовый завод, ты знаешь, потому что 600 долларов газ. Вот мы потеряли это предприятие А мы боролись до него До, до конца боролись И газ я поставлял туда Договаривался с заяками. Дайте газ на ты, чтобы был пар И не рассчитывались россия, россияне Которые были собственниками этого завода Понимаешь? И то, что потом пошли на банкротство Это мы тоже несем, я несу И не, не снимаю с себя никакой персональной ответственности За то, что мы потеряли такое производство Ты говоришь, вода Воды не было, чтобы ты знал и во времена Советского Союза даже, при мощной коммунальной системе. Это я тебе хочу сказать. Я живу в этом городе. Я точно так же маленьким ребенком носил эти ведра и занимали. Мы очередь возле колонки, чтобы покупаться. Поверь. То, что касается завода НПЗ, мы делаем все возможное. Юрий Анатольевич Бойко все делал для того, чтобы встретиться с руководством правительства России и добиться, чтобы компания «Роснефть» начала проводить ремонтные работы и формировать в дальнейшем поставки нефти на данное предприятие. Что нам мешает в основном всегда, когда возникают вот такие проблемы, когда кто-то за что-то должен постоянно отвечать? Нас просто, понимаете, вот мы сами себя постоянно почему-то уничтожаем. Сами. Сами постоянно друг друга обвиняем. Почему я и прошу? Мы должны друг друга слышать. Все мы хотим, чтобы наши заводы работали. Я тебе больше скажу. До 2009 года было уничтожено 40 практически два детских садика. Я тебя приглашаю на все сессии, Руслан. Приходи, посмотришь по документам, где кто когда был, какие предприятия закрылись, при каком мэре, кто как должен был отстаивать наши территории. И в том числе никто не снимает ответственность местного самоуправления. Я говорю вам это ответственно. Еще раз заявляю, у нас у каждого может быть разная точка зрения, но мы должны друг друга слышать. Мы не должны друг друга запугивать. Потому что когда мы друг друга начинаем запугивать, тогда и получаются все эти трагические события. Нам это не надо. Вот я готов ответить. Руслан, приходи, пообщаемся. В орган исполнительной власти. Пригласись, может, куда-то ты скажешь. Вопросов нету. Я тебе отвечу. У тебя есть точка зрения? Она уважается. Тебя, тебя выслушали. Ну и ты, мы ми просимо і тебя тоже так же, і я тебе прошу, і ти нас услыш, щоб ми приходили к одному єдиному мені. Хорошо? я прийду тебя... народний депутат. На завершення знову закликав всіх зберігати спокій, розсудливість у ці непрості часи. Люди поддерживали такую позицию нардепа, чтобы не было происшествий, чтобы не ломали наш город, как произошло на стекольном, как разломали памятник там, чтобы больше такого не повторилось. Наш городок небольшой, но я думаю, каждый, кто тут есть они поддержат наш город. Объединяться, наверное, мне кажется, лучше объединиться. Вместе как-то будет. Попробуем. Да, я поддерживаю, я это поддерживаю, надо, да. как говорится, без боя это все решить, чтобы было меньше кровопролития. Сергей Дунаев також зазначив, что продолжит работать в округе, проводить встречи с громадськими организациями, трудовыми коллективами, мешканцями мест.